работе предприятия. Предприятие работает в стабильном режиме. По работам по самим. У нас заявок по аварийной службе за эту неделю поступило 122. Мы работаем как по уборке придомовой территории, так и по уборке города. По финансовому состоянию у нас уровень проплат за февраль месяц 82,2%, за март на сегодняшний день 40,7%. Задолженность бюджета составляет 104,6 тысячи это льготы и 2 миллиона 466,7 тысяч субсидий. Как видим, уже если у нас на прошлый месяц было 2 миллиона задолженности из э, центрального бюджета, сейчас уже 2,5 миллиона. Задолженность только нарастает. Ну и местный бюджет 4 миллиона 140, 000. из них 366,8 это за 15 год еще не рассчитались. Дальше по январю 542 тысячи и ориентировочно 200 тысяч это будет по февралю. По вопросам ДТК. ДТК в очередной раз написал нам письмо, что собирается отключать, на что мы неоднократно уже отвечали и отвечаем, что дело находится в суде, и без решения суда нельзя ставить вопрос вообще о каком бы то ни было долгу. Будет решение суда, будет конкретная сумма в ту или другую сторону, кто кого суд признает скажем так, должником. Тогда э, будем разбираться по этому вопросу. Доклад Там надо было же обеспечить. Я видел определение суда о назначении экспертизы. Февралем уже есть. Но там же нет определения суда об обеспечении иска. Чтобы они не мы имели права выключать. Они же выключают жилые дома. Они же уже мне пишут письма. Мы отправили в суд сразу. Как вы это сказали, мы сразу отправили письмо в суд. Ну тогда, ну, тогда теребить надо. Да, теребить. теребить. Так, дальше. По уборке города. Довожу до сведения жителей города, присутствующих. Уборка города, благоустройство проводится сегодня следующим порядком. Итак, управление ЖКК Виктория Викторовна Горбай. По моим рекомендациям и устным указаниям, сейчас отрабатывается схема уборки города в таком виде. Коротко, Виктория. Это осуществляется следующим образом. Каждый день на управление, на коммунальное предприятие в ЖРЭО направляется заявка, либо она более долгосрочная, на несколько дней направляется заявка запчастная. Значит, в заявке определяется участок работы как ЖРО по выполнению работ, докладывает о выполнении, делается фотофиксация, оплата будет производиться по выполненным работам убирают, можно сказать, отлично, люди стараются. И я считаю, что уборку мы постараемся навести именно в этом порядке. У нас город разбит на зоны. Мы эту зональность, значит, стараемся соблюдать. Сейчас на предприятия все организации установлены, направлены на за подписью местного главы, чтобы, не ожидая никаких субботников, начали уборку не только своих властных территорий, но и прилеглых территорий. Так что пользуюсь э, такой вот возможностью и говорю, что, пожалуйста, начинайте уборку территорий. Не будем ждать субботников. Начинаем наводить порядок сейчас. По кладбищу хочу вам сказать, что... На, э, будет выставлена на прозора сумма 190 тысяч скорее всего и э, определится когда вы канаваете к проводкам будет убрано кладбище у меня все то есть и... объясняю для того чтобы не было тех ситуаций которые были которые возникали раньше а именно к концу года подписывается акт выполненных работ со стороны управления ЖКХ, со стороны ПЖРО, какие работы выполнялись, когда они выполнялись, контролировать уже практически невозможно, потому что это, как правило, конец года. Для того, чтобы этого не было, осуществляется ежедневный контроль, как в школе. Каждый день задание сделал школьник, проверили, получил оценку. Точно так же и здесь. Каждый день заявка, фиксация состояния текущего, После уборки этой территории фиксация состояния после уборки. Найдена методическая рекомендация, как вычисляется уборка вообще в городе. Есть такие методические рекомендации. В этих методических рекомендациях с меня там смеялись, когда меряют, взвешивают сколько на квадратный метр посыпки. Так вот там вот, разработанным министерством ЖКХ, указывается, что качество работ по уборке определяется именно по мусору, которая находится на квадратном метре площади. Отлично, 100 катаграмм, хорошо, 100 катаграмм, 100 катаграмм. Сейчас по моему заданию управление ЖКХ будет разрабатывать примерное положение для города Желтой Воды, которое также будет утверждено на исполкоме, будет нормативным документом для тех, кто будет осуществлять уборку в городе Желтой Воды. Обратите внимание, сейчас, после того, как мы сделали вот такую методику оценки качества, задания, «Фиксация» выполнили, «Фиксация» на улице есть люди, убирают добросовестно, и действительно претензий сейчас по качеству уборки и по количеству нету. Вот так надо было делать. Просто контроль. Контроль. У нас отсутствовала функция контроля. По поводу благоустройства вообще города. Сумма тендерная, сумма миллион сто, если я правильно понял. Она выставлена на тендер. Мы приглашаем поучаствовать. Здесь все предприятия, в том числе и города. Я больше этого скажу. Направлены письма за, моим за моей подписью с просьбой поучаствовать в этом тендере, в том числе. Восточный ГОК, пройдет. ну не захотят, это такое, ну, это предприятие градообразующее, столько техники и так далее, и так далее. Дай Бог, чтобы все так убирали, как они. Им направили, другие города направили такие письма. То есть не обязательно выиграет КПФЖР, то есть может быть и другое предприятие шлять уборку города.